Знаки мы на лбы лепили и себя так веселили. Да-да. Песик за мечом бежал, знак наклейку получал. В другом мире очутились и в героев превратились. Перчатка Таноса, крутяк. Но к нам робот подбежал, и перчатку он украл. Робот, стой, не убегай! Нам перчатку отдавай! Средь камней я быстро мчал! Орк же что-то отставал! Злодей гитару в руки взял! Звуком он меня сдвигал! Пропасть звук меня сдувает! Робот злой на всю играет! Трубу смог я вот достать, но не смог на ней играть! Робот громко хохотал! Наконец нас орк догнал! Воздуха орк как набрал, громкий звук он выдувал! Звук трубы так разносился, остров наш вдруг развалился! Люк воришки открывался, а там песик оказался! Мир обычный мы попали, а в нем перчатку мы таскали. Скорости мой пульт включает, джип же ехать не желает. Батареек не хватает, где достать их? Львенок знает. Шкафчик с ними открываю, в джип две новые вставляю. Мои глазки разморгали, батарейки исчезали. Чудеса нас окружают. Батарейки исчезают. Червяка, орк, забегай. Батарейки там, узнай. Батареек не нашли. Искать дальше мы пошли. По туннелю мы шагали. Лампочку в нем отыскали. С орком вот мы удивились, когда лампочки родились. Лампочки проголодались, батарейками питались. Съели все и засверкали. Вдруг потом все угасали. Нужно им заряда дать. Тогда смогут все сверкать. Вот куда я убегал. Генератор я создал. Червяк колесо вращает. Ток он этим добывает. Лампочки за ручки взяли. Электроцепь они создали. Ярко лампочки сверкали. Лучики и нам раздали. Я козленком могу стать, если брокколи жевать. Можешь сам траву жевать. Лучше я пойду играть. Малыш меня не понимает. Овощи есть не желает. Знаю, что мне рассказать, чтоб он стал ее жевать. Динозавр идет и злится. Его герой наш не боится. К динозавру подлетает и прогнать его желает. Динозавр пинок раздал, и герой наш в пыль упал. Брокколи я забираю, свой рассказ я начинаю. Герой на ноги вскочил, руки брокколи схватил. Съел ее и сильным стал, динозавра он поднял. Как пушинку его нес, злюку в горы он занес. Наш спектакль продолжался, мопсик к нам играть примчался. На героя мопс шагает, брокколи герой хватает. Вновь он брокколи глотнул, мопса хватит, перевернул. Герой руку раздувал, мопсу брюхо щекотал. Мопс тот весело смеялся, а герой проголодался. Хочу сильным тоже стать, брокколи начну жевать. Вот какой я сильный. Вкусности я прикатил, но весь день их разделил. Колесо вот так вращай, обед, ужин получай. Вкусно мне вот так лежать, буду барабан вращать. Колесо как раскрутилось, что еда все отвалилась. Бутылок пробки отлетали и напитки вытекали. Бутылки быстро я собрал, за напитками примчал. Желтый сок хотел набрать, автомат не стал давать. Есть, вот к нему шагает, желтый сок он наливает. Как
сумел ты сок набрать? Сок ты должен мне отдать. Ведь рот свой как открыл, желтый сок он проглотил. Как же сока мне попить? Нужно мозг свой подключить. Я бутылочки хватаю, соком цвет их расставляю. План, конечно, мой удался. Сок в бутылке наливался. Сок червяк наш выдавал, крутил, бегал и устал. Отдыхать он удалился, никто из нас уж не светился. Снова, чтоб могли сиять, батарейку нужно взять. Батарейки всем раздали, лампочки все засияли. Мы недолго походили, батарейки разрядили. Колесо на нас катилось, током в стороны искрилось. Его почти остановил, но заряд вдруг получил. Лампочкам заряд, чтоб дать, его с колес возможно снять. Велики я притащил, ключи в руки я схватил. Моноциклы собираю, всем заряд дать обещаю. Педали быстро я вращал, и заряд я создавал. Педали лампочки крутили, ярко всем они светили. Теперь можно ехать куда угодно. Дверь в гараж я открывал, робот-бобот вдруг примчал. Не могу больше ходить, меня нужно починить. Вот рентген я свой включаю и проблему изучаю. В робота пора нырять, паутину убирать. Пылесос с собой хватаю, паутину им снимаю. Пока я тут убирался, кто-то сзади вдруг подкрался. Кнопку нужную нажал, паука в пузырь поймал. Ха-ха, вот какой я хитрый! Паучки как набежали и ласкаться ко мне стали. Нужно что-то предпринять, новый дом им всем сыскать. Паучки, сюда бегите и на часики глядите. Мама деток всех собрала и в часы скорей помчала. Мне пора назад бежать, паутину всю убрать. Шестерни освободил, механизм вновь запустил. Механизм мой закрутился, я здоров, я починился. У меня возник вопрос, барабан кто сей принес? Гамбургер я так желал, в руки баклажан влетал. Львенок барабан крутил, мой он бургер получил. Эх, вот такой у меня обед. Так я с овощем шагал, новый барабан встречал. Сильно я его крутил, но ведро лишь получил. Львенок барабан вращал, ему велик выпадал. Львица барабан вращает и котенка забирает. Рано я разволновался, там попыт еще остался. Не желает он вращаться, неужели мог сломаться? Что рукой не смог подвинуть, рычагом смогу я сдвинуть. Барабан сопротивлялся, а потом как завращался. С попытом сектор выбирался, и фонтан из них начался. Волна попытная поднялась, и за мной она погналась. Лев, крути быстрее педали, чтоб попыты не догнали. Как мы с львом не убегали, всех попыты засыпали. Круто барабан крутил, я попыт вот получил. Мимо вы не проходите, пиццу нашу закажите. Вот, меню вы изучайте, себе пиццу выбирайте. Начинаю представление, вкусной пиццы составление. Вау! Мое шоу не удалось, на винт тесто намоталось. Я так сильно закружил, все продукты раздавил. С лица тесто отлепил, что же я тут натворил? Стойте тут, не уходите! Будет пицца, подождите! Ура!
Миску с Орео хватаю, их на пиццу я кидаю. Приятного аппетита! Нет, оно не получилось. Все печенье отвалилось. Чтобы пиццу мне создать, патефон пора достать. Сюда тесто помещаю, в рупор Орео сгружаю. Орео в узор сложилось. Все красиво получилось. Тесто новое вращаю, фрукты сверху засыпаю. С печеньем пиццу вынимаю, с фруктами я в печь пихаю. Хватит вам двоим грустить, пора пиццу оценить. Гости ели, веселились, пиццы новые лепились. Пиццы просто загляденье, а на вкус, ну, объеденье. Рад, что вкусно накормил. Ой, сам я в пиццу угодил. Весна, солнце припекает, сакура вот зацветает. Люблю вишенки жевать, косточки на пол плевать. Очень кушать хочется. Попрошайка, прочь ступай, косточку ты получай. Не судьба мне подкрепиться, голодным буду спать ложиться. Утро снова вот настало, вишенка тут прорастала. И ты попей росточек. Вот так ветер задувает, он росточек поломает. Камень из земли поднял, чтоб от ветра защищал. С ветром ветки нападают, их мой меч все отбивает. Я кружил и ветки бил, и росточек сохранил. Снег идти вдруг начинает, мой росточек замерзает. Буду на росток дышать, обнимать и согревать. Ночь прошла, день начинался. Где же я вдруг оказался? Чудо чудное настало, сакура вдруг зацветала. Я в саду хочу гулять, красоту понаблюдать. Вход тебе не разрешаю, косточку вот возвращаю.